Привет, друзья! Меня зовут Владимир Исаев, и сегодня у нас на обзоре дилей от компании NUX Dual Time. Давайте его распакуем и посмотрим. Ну что ж, вскрываем. Итак, приятный голубой цвет у педальки. Давайте посмотрим первое впечатление. Джеки сверху, это всегда классно. Два инпута, два аутпута, значит, можно стерео-инпут использовать и ставить его, например, после педальки, эмулирующие перегрузы, или усилители, или прочие, которые работают в стерео. Это классно. И также можно использовать для клавишных инструментов. По первым ощущениям, все ли понятно? Да все, в принципе, понятно. Есть лупер, очевидно, потому что Record Play Dub. Есть, да, и написано loop, если нажать на две кнопки вместе. Hold for BPM и MS. Ну, посмотрим, что это значит. 5 вариантов дилея. Looper level или уровень громкости дилея. Параметры какие-то можно регулировать. И, конечно же, два разных дилея. Давайте включать, давайте послушаем, что здесь есть. И посмотрим, так ли я все понял. Подключаем все провода. И поехали. Друзья, как видите, я уже немножко покрутил и послушал эту примочку. Давайте покрутим и послушаем вместе. Я заодно разобрался, что здесь и как. Мне поначалу показалось, что эта педаль немножко сложнее. И я на самом деле даже рад, что она на самом деле довольно элементарная в управлении. Что такое BPM MS? Hold for BPM MS. MS — это миллисекунды. Слава богу, я думал, что мало ли тут ради чего еще можно держать, и какие тут еще внутренние настройки есть. На самом деле все довольно просто. Если удержать кнопочку Tab, то, видите, первый дилей и второй дилей, теперь время их измеряется в миллисекундах. А если удержим еще раз, то теперь в BPM. Это очень удобно, когда вы в процессе, собственно, в процессе натапывания видите, в каком конкретно у вас BPM дилее. И для тех, кто измеряет их миллисекундами, я, честно говоря, таких не знаю, но знаю, что такие бывают люди. Для некоторых визуализировать в миллисекундах удобней. Опять же, не знаю. Ручка параметр мне поначалу показалось, вдруг она там какая-нибудь нажимается, и для каждого дилея можно настроить множество разных значений. Нет, здесь это на самом деле довольно привычный многим, например, модуляция для мод дилея или для тейп дилея степень деградации пленки. В общем, довольно понятные ручки управления. Кроме того, есть общий уровень обоих дилеев. Да, это они здесь объединены, а это они не разные. И для каждого из двух дилеев, которые встроены в эту педаль, есть отдельные ручки времени задержки и повтора. Соответственно, время задержки работает абсолютно независимо. Это не перещелкивающиеся кнопки, это плавно работающие кнопки. Видно, что минимальное время задержки здесь получается 149 BPM, максимальное время задержки 1200. Ну или, в общем, да, здесь чем больше, чем дольше, тем меньше, тем быстрее. Мы не будем об этом думать, но если выставить значение ближе к параметру, видите, четвертные ноты, 8-я точка и так далее, то при использовании тап-темпа BPM будет будет расставляться в зависимости от того, какие выбраны ноты, какие выбраны длительности для каждого дилея. Мне кажется очевидным, что этот вариант гораздо удобнее, чем крутить ручки, тем не менее. Повторы независимо. Можно, соответственно, сделать много-много повторов. Например, можно сделать какой-нибудь один дилей очень быстрый, один дилей очень долгим, и у быстрого дилея будет много-много повторов. Мы это все послушаем. И выбор режимов. 5 режимов работы дилея. В общем, все достаточно понятно и просто. Давайте уже слушать. Хватит, я уже устал вам объяснять без прослушивания. Итак, давайте послушаем, как звучит просто гитара. Что будет, если мы включим дилей? Ну и классическое сочетание четверть и 8-я с точкой классно всегда звучит. Классно всегда работает. У нас включен аналоговый дилей. Давайте послушаем, что делает ручка параметр.
И мы слышим, как добавляется привычная нам модуляция для аналоговых дилеев. Опять же, вспоминаем, да, Carbon Copy, Memory Man, подобные. У них у всех, у аналоговых, есть такая характерная, во-первых, затемнение и деградация сигнала в низкие частоты, во-вторых, небольшая такая модуляция. Здесь, как слышно, и есть и то, и другое, и тот же самый кусочек начинает звучать чуть-чуть интересней. Если сделать уровень дилея чуть-чуть поменьше, чтобы он был не такой навязчивый, его можно легко впихнуть просто внутрь обычной игры, да. Ну, если совсем его убрать. Он просто как будто добавляет нам небольшой хорус и небольшое движение внутрь звука. Очень классно. Давайте двинемся к следующему типу дилея. Напомню, на всякий случай, аналог и тейп. Слышим, да, звучание немножко острее, немножко больше высоких частот, а деградация сигнала происходит совершенно по-другому. Если добавить на максимум параметр, то слышно, что, да, на повторах пленка как будто немножко теряет, да, свои качества и немножко становится еще более мутной. Прикольно. Такой приятный достаточно дилей, его слышно. Обычно тейп-дилей совсем прячется за сигналом, тем не менее, в данном случае тейп очень яркий. Мы пока что тестируем, да, с чистым звуком, чтобы максимально хорошо прочувствовать все тембры. На перегруз, я думаю, еще переключимся для тех, кто волнуется. Давайте теперь послушаем цифровой дилей. Напоминаем себе, как звучит тейп. И переключаемся на диджитал. Сразу слышно, насколько более чистые, четкие повторы. Да, Digital Delay мы любим за то, что он максимально честно повторяет звучание исходного сигнала. Да, для того, чтобы как раз делать все вот эти игры с дилеями. Вот эти вот. Но если нам хочется еще более четкого и честного повтора, да, еще более активного, сделаем параметр на максимум. По идее, это должно подсобрать еще дилей в данном конкретном звучании, для данного конкретного режима работы Digital. Параметр как будто подсобирает сигнал еще сильнее и делает его более явным. Ну да, как будто он чуть-чуть более колкий, как будто он чуть-чуть более заметный. Следующий режим — модуляция. Но для начала, смотрите, ручка параметр на минимум, и слышно, что mod delay — это ответвление от digital delay, да, сам по себе повтор. Очень похож. Давайте же мы теперь прибавим параметр и послушаем, что происходит.
На больших значениях и совсем какое-то, да, сумасшествие происходит. Я думаю, где-то вот на этом значении будет самый максимальный кайф. Ну, в общем, всегда весело играть с дилеем, чего уж тут спорить. Ну, понятно. 4 наших стандартных типа дилея. Аналоговый довольно сильно деградирует сигнал, при этом есть модуляция. Тейп деградирует сигнал, но при этом модуляции нет и деградирует скорее в высокие, чем в низкие. Digital никакой деградации нет, с помощью параметра мы делаем его еще более явным. Modulation никакой деградации нет, но мы можем добавить такой же хорус, да, и модуляцию, как и у аналогового. Давайте посмотрим, что такое verb. Все-таки звучит слово verb для дилея всегда интригующе. Посмотрим, что добавляется. Без ручки параметра сразу понятно, что это тоже очередная вариация на Digital Delay. Если мы добавляем параметр, то понятно, что там внутри скрывается шиммер. Да, где-то на октавку вверх какое-то такое звучание, какой-то реверочек отдает. Видимо, это ревер для свеллов, для чего-то вот такого. Ну или чтобы делать одну ноту на перегрузе более значимой. Ну, допустим. Ну или если просто сделать значение у этого дилея достаточно умеренные, и на чистом звуке поиграть просто какую-то обычную нашу, да, стандартную партию. Этот параметр надо подобрать. Опять же, с этим надо поиграться, немножко посидеть в миксе, и я думаю, можно найти интересное звучание. Ну, давайте послушаем какие-нибудь режимы из этих теперь с перегрузом. Наверное, я послушал бы аналоговый дилей на таких каких-то примерно значениях. Без дилея перегруз звучит так. Да? Немножко меньше репита, может быть, немножко больше уровня и немножко больше модуляции. Интересное звучание. Послушаем mod delay тоже. Да,
Да, удивительно, что мод на самом деле не настолько очевидно лезет, как ждешь от подобного дилея. Тем не менее, создает достаточно много объема. На самом деле, единственное, о чем я прям жалею, что не добавили производители педали New X в этот дилей, это педали экспрессии, чтобы можно было кнопочку Level подсоединить к педали экспрессии, чтобы добавлять дилей прямо во время игры. Это было бы, наверное, супер полезно. Можно придумать какую-нибудь большую крутилку от той же, да, от тех же Nux, по-моему, они продаются насадки такие, да, чтобы ногой просто аккуратно подкручивать левел. Ну, наверное, вот такой минус я могу найти для себя, для этой педали дилей. Однако в основном, да, все звуки очень даже рабочие. Даже вот я сразу проверяю, лезет ли сильно поперек соло дилей, и при этом слышно ли его, да его слышно. Даже с большими довольно модуляциями, значениями модуляции. Он... В принципе, хорошо звучит. Я обычно проверяю, я делаю бенд и слушаю, насколько сильно я слышу повторы поперек. Здесь, ну да, слышно, но можно это все отрегулировать, но классно, объем создается, нотки становятся длинными, как будто бы сустейн на гитаре становится чуть-чуть больше. Ну что, друзья, вот такая педаль дилей получилась у New X. Форм-фактор интересный, функционал тоже. Как вы считаете? Напишите нам в комментариях внизу под этим видео, что вы, собственно, думаете про эту педальку дилея. Заодно, конечно же, подпишитесь на наш канал, нажмите колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Поставьте лайк, в конце концов. Ну, вы сами все знаете. До новых встреч! Только не... Стой! Ага. Вот это вот out-in. Держи. В смысле, in-1. В in-1. Ать. А если здесь, А это по-моему, in-2. Good. Отлично, тогда я пишу звук. Угу.